Итак, 20, по-моему, сегодня января 2019 года. Не держится. Вот какие сюрпризы оно нам принесло. Я купил себе линзочку для съемок, чтобы можно было. Но поскольку брат фиг когда сделает компьютер, я купил линзочку, чтобы можно было снимать фотографии с разрешением лупы, да, телефона. Вот что у нас за окнами. И сейчас в этот мир окунусь, да и все. Прямо идем и окунаемся. Занесло все и сразу. Как будто пух какой-то. Японишь ты ж, магнитофонишь, блин. У меня сейчас это включится. Это только начало. Мы еще не выяснили, что будет в конце. Американский фильм будет в конце, да и все. Нет, там если просто выйти прямо на пространство огородов, смотри, что тут. Японский. Вот то такое Рождество рождественский. Я вам оставляю на память, как и все. Ух ты, японский ты магнитофон, а? Ну что, я пойду метель поснимаю. Хотя я и сам уже, вы видите, в каком состоянии нахожусь. Встал сегодня в 4 утра, пока возился, менял аккаунт телефона. Успела 8 на парад Новгород ехать поздно. А какой смысл ты такой метель? Там ни танков, ничего не видно. Сейчас немножко пройдусь, чтобы показать всю глубину этого явления. Особенно вдали такой туманище. Ух ты! Вот что там находится? Я вообще... Там реально туман. Туман, ежик в тумане, блин. Я не знаю, видите, нет. Как с русских картин. Зима, одна зима. Ой, капец.
смотрите. Что там такой, Саш? Хорошо, что в Новгород не поехал. Там сейчас такие аварии. Куда ни глянь, везде этот туман. Смотрите, как машина едет сквозь метель. У меня сейчас телефон звонит с фарами, чтобы он такая белизна. Ну что, идем? Сейчас немножечко пройду до серединки квартала и пойду назад. Какой мне смысл здесь находиться? Вот это вообще выглядит так, как из сказки. Сейчас еще пару минуточек. Цветы снежной метель. Что-то прямо снежную постель. Так не оценить. Оценивать вот это все надо. У меня уже руки заняты. Короче, вот такая метель у нас полнейшая. Меня вообще никто не видит, оттуда нет никого. Давайте-ка, ребята, пойду домой, а то у меня ручки совсем выскользнут. Нет никого, все. Метель со всех 4 сторон. Там туман, там туман, там. Вот видите, опять какие-то фары выбиваются. Как красивушка матушка выживает. Я и говорю, у меня денег на одну поездку после карты на 32 гигабайта на 60, сколько-то там не хватило, 2000. Она стоит 60, по-моему, так, сколько есть? 8, 32, 54, по-моему, не хватит. Без разницы. Еще раз, как напоминание, сегодня суббота, это точнее воскресенье, поэтому сегодня по ТВ3. То, что вчера не успел досмотреть с этой, я их всех знаю, Скарлетт Йоханссон, хорошо всех знаю. Не, этот, Николь Кидман, что-то там про вторжение этих. Вчера, потому что был отличных Андрея Губина. Я все клипы Андрея Губина знаю наизусть. У меня уже телефон теряется. Смотрите, что здесь происходит. Вот я не увеличу. Кот не... Правильно. В такую погоду хозяин дома не выгонит. Хозяева дома сидят.
телевизор смотрят. Прикиньте, зима пройдет, а вот это... Вот такое вы видели вообще? Японский тыш магнитофон. Дайте я за столбики зайду. Вот увидите новости сегодня от 20 числа. Какие будут метели, которую неделю. Буду песни сам петь, если метут метели. Я так обморозился уже. На такую вьюгу столкнулись мы друг с другом. Как будто встретились. Вот что такое настоящая русская, русофобская до всех западников зимушка. А мы в этом живем. Ну все, ладно. Это была сводка погоды за 20 октября 2019 года. Цитировать, наверное, не буду. Ну капец. Где только это видели? Там только грейдеры, наверное. Исчезли. Мне даже не нажать стоп. Не могу грейдера дождаться. Я ручку